Всем привет, друзья, с вами Печеный Серж. Да, давно не было, свои какие-то геморрои, но сейчас все понимаете, в России вот эта установка, мобилизация, дебилизация, дестабилизация, стабилизация, это все, да? Не пойми что, да? Другие нюансы какие-то есть у людей. Ну сразу скажу, день в подполье не был, в лесу не сидел, не прятался, ничего, хожу все нормально на работу, как бы, не боюсь повестки, так скажем. Ну не суть, это в другом видео, сейчас вообще про другое, просто так, что жив-здоров, как бы, да, даже нормально упитан, да. Упитанный, а не воспитанный. Что так как-то. Вы сами пишите в комментариях, как у вас установка в вашем городе, вообще, что, как, чего. И в этом видео единственное хочу свои какие-то нарезки, я их выкладываю в Инстаграм, ВКонтакте, да. Кто-то видит, кто-то нет. Вот. И думаю выложить здесь, как бы. Посмотрите там, так сказать, это видео найдет своих зрителей, кто скажет, а, дебил. Кто-то поржет, кто-то... А что это было? Так что все, наслаждайтесь видео. Приятного просмотра, друзья. С тобою снова вместе. Ты тут-то? И я тут-то! Six hours later. Ну нахер. И на пакости стремлюсь. Я людей пугаю ночью. Обожаю крик и брань. А я маленькая сволочь, а я маленькая дрянь. Стоять, бояться. Ах так, ах ты вот как! Букашки рулят! Петька. Петя. Скажи спасибо, Светлана Юрьевна не видит. Все, скрыл улики, да? Скрыл? Молодец. А я что? Я ничего, я ничего. Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной. Эх, жизнь моя жестянка. Да ну ее в болото. Живу я как поганка. А мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Я водяной. Никто не водится со мной.
внутри меня водиться. Ну что с таким водиться? Противно. Эх, жизнь моя жестянка. Да ну ее, болото. Живу я как поганка. Так Элли с новыми друзьями отправилась дальше на поиски волшебного изумрудного города. Мы в город изумрудный идем дорогой трудной, идем дорогой трудной, дорогой непрямой. Ночь и тишина, данная навек. Дождь, а может быть, падает снег. Все равно бесконечно надеждой согрет. Я вдали вижу город, которого нет. Где легко найти страннику приют, где наверняка помнят и ждут. День за днем, то теряя, то путая след, я иду в этот город, которого нет. Я людей пугаю ночью, обожаю крик и брань, а я маленькая сволочь, а я маленькая дрянь. Я с тобой не вожусь, я с тобой не разговариваю, я с тобой не общаюсь, я обиделся. Ты меня обидел. Не стыдно тебе? Постыдись, так нельзя. Ну давайте знакомиться. Не надо, я вас боюсь. Ах так, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь. Прощай, наша встреча была ошибкой. Goodbye, my love, goodbye. Просто зоопарк, ёпта.
Муля, Муля, посмотри, какая чудная девочка. Муля, не нервируй меня. Матильда, ты меня слышишь, дитя мое? Морская черепашка по имени Наташка, я вот крутая морская. Девчонку ищет Петро, страдает бедный Петро.